Минувшие дни, по словам начальника отдела МВД Олега Денисова, в нашем городе наблюдался незначительный рост преступности. Так, в Чистопольском районе были зафиксированы случаи незаконного хранения оружия и наркотических веществ. Обнаружены два трупа. Не обошлось в прошедшие семь дней и без грабежей, разбоев, краж и мошенничества. После информации об оперативной обстановке зашла речь на утреннем совещании и о работе службы судебных приставов. По словам Гузеля Агмаловой, на настоящий момент около 19 тысяч исполнительных производств на сумму свыше 1 миллиарда рублей находятся в разработке у судебных приставов, большая часть из которых связана с долгами за жилищно-коммунальные услуги. В завершении своего выступления начальник межрайонного отдела судебных приставов ознакомила всех присутствующих с информацией о том, как и где можно узнать о своих долгах, не выходя из дома. Это через социальные сети, на сайте Управления Федеральной службы судебных приставов России по Республике Татарстан и через мобильное приложение. Участники совещания планерки были проинформированы и о работе сельхозпредприятий района. По результатам последних месяцев текущего года прослеживается положительная динамика в надоях молока. На сегодняшний день хозяйство района готовится к посевным работам. Закупаются минеральные удобрения и семена для посева. В завершении утренней встречи Владимир Пещеров вручил членам молодежного подводного исследовательского отряда Валерию Салееву и Герману Архипову медали за экспедицию «Полис холода. Якутия» и грамоты президента Федерации подводного спорта России. Поблагодарил их за участие в проекте «Святыни Татарстана» и вклад в популяризацию подводной деятельности среди молодежи.